И всем привет! С вами Влад Березников. И сегодня я вам покажу, как делать холодильник. Создадим новый мир для начала. Творчески искать продолжить. Я не знаю, как я дала вам холодильник, а больше будет идти железо или кварц. Но я думаю, что лучше будет кварц, тому що він красивіше. Ну і так. Берем кварцевый блок. Ага, вот он тут. Еще нам надо такое дерево оставить, чтобы вот, такую небольшую частинку дома сделать. Вот именно, нам все равно небагато надо. Блин. Ну, типа вот так. Ну, так, все. Тепер ми беремо, як казав, кварцевий блок. Нам ще треба для цього, кажеться, роздатчик. Тепер ми беремо, будь-яку їду. Давайте візьмемо жарений стейк, жарений баранину і там яблуко золоте. Так. А, еще забыл железный медведь взять. Правда, там их и кнопку будь-яку. Кнопку точно уже будь-яку можно ставить. Дайте железные двери. Вот. Да, вот так. Вот тут вот так. Кварцевый блок. Кварцевый блок. Офигеть, эти двери ставятся. Я думаю, надо вот так. Вот так, типа, задумал полную кухню. Типа вот такой холодильничек. А, кнопку я уже взяла. Вот, и вот тут давайте поставим. Воно не по очереди буду викидати. Вот, например. Дивіться, жарений стейк викинула, да? Говядину. Ой, баранину, еще раз баранину. Короче, воно не по очереди буде. Вот такий холодильник для кухни. Вот. Вот такий. Що нам для нього надо? Кварцевий блок або железний. Тільки знаєте, як ще можна зробити? Щось я вам покажу. Так я не знаю, чи красивіше буде, може вам так більше подобається. Ось такий холодильник. Вот. Я думаю, що вам більше подобався. Вот такий. Ну так, я показал вам холодильник. Ставьте лайки, а главное подписывайтесь на мой канал. Еще посмотрите, как я буду сам выживать, только в начавшем мире.